Загальноосвітня школа номер 14 міста Лисичанська останньою приймала передсвяткову естафету зустрічі міського голови Сергія Дунаєва з ветеранами Великої Вітчизняної війни, присвячених 66-й річниці З Дня великої перемоги радянського воїна-визволителя над Гітлерівською Німеччиною. Пропонуємо вам, шановні телеглядачі, долучитись до святкової атмосфери, яка вирувала на урочистому заході. Боить коней казанских из чужой реки. Сквозь неокоды крикнул на скаку. Лига гонится прошла, а девчина распела Нежный взгляд не по уста ударит косаку. Казаки Великой Победы. 70 лет назад началась Великая Отечественная война. И знаете, вот сегодня, когда мы встречаемся с молодежью и когда показываем фильм «Брестская крепость, то, наверное, все-таки в первые минуты они недопонимают, как бы защищали Родину в годы Великой Отечественной войны, как бы отстраивали всю территорию Советского Союза, отстраивали наши территории в городе Лисичанске восстанавливали шахты, содовый завод, стекольные заводы. Знаете, наши встречи должны все-таки становиться традиционными. Мы начали эту традицию в 2010 году, в год 300-летия города Лисичанска. И, наверное, все-таки мы сделали с вами великое дело, когда построили Привольнянский плацдарм, восстановили более 50 памятников воинам Великой Отечественной войны. Это говорит о том, что мы сегодня молодежь чтим и помним именно вас, дорогие наши ветераны, ваших друзей, погибших в боях Великой Отечественной войны. Потому что каждый сегодня такой плацдарм, как в том числе и Привольнянский, это все-таки боль вашей души. И все эти годы вы с этой болью живете, Воспоминайте своих близких и родных. И каждая минута, когда в эти сложные годы 1941-1945 вы вставали с окопов и шли в атаку, зачастую без оружия и побеждали, это говорит о том, что вы очень сильные, мужественные люди. И сегодня, канун 66-й годовщины, мы празднуем и чествуем победителей, мужественных людей, которые своей кровью защищали молодое поколение. Вот посмотрите, ребята, вы абсолютно сегодня счастливы, у вас нет бед, нет проблем. Житейские есть, бытовые есть, но те проблемы, которые испытали наши ветераны, это все-таки проблема и муки ад, И это нужно все-таки понимать. И тот праздник, который мы встречаем, мы его всегда встречаем со слезами на глазах. Уважаемые ветераны, хочется вам пожелать здоровья, терпения, чтобы у вас была и не повидала никогда у вас мудрость, потому что мудрость это все-таки, это когда человек не злится, это когда человек любит, ценит и уважает, это все мудрость. И эту мудрость мы питаем от вас, потому что люди, которые выиграли и победили, и смогли сделать так, чтобы мы были счастливы, это люди очень мудрые. Люди, которые умеют побеждать, и войны, которые были, это все-таки люди с чистым сердцем. Мне хотелось бы, чтобы наши дети почаще встречались с нашими ветеранами. Мне хотелось бы, чтобы мы взяли фотографии своих дедов, отцов, прадедов, матерей и вышли в колонну, как мы сделали в 2010 году. И в этой колонне были все ветераны, которые защищали весь Советский Союз. Уважаемые ветераны, берегите себя и будьте здоровы. Мы, молодое поколение, будем стараться не подводить вас и отвечать за те слова, которые мы говорим. Потому что у вас за каждым вашим словом было дело, а за делом был результат. И результат Ваши победы это то, что мы сегодня живы, здоровы, то, что наша молодежь растет, то, что дети радуются, танцуют, то, что они сегодня развиваются и помнят о вас. И когда мне задают вопрос, а не изменилось ли, не поменялось ли что-то в истории. Нет, история может меняться где-то там, где, наверное, все-таки люди не понимают, с чем вы столкнулись. И когда говорят о Родине, и сегодня действительно звучали у нашего уважаемого ветерана Скороход, он сказал, что Родина у нас у всех здесь. Родина не в Москве, Родина не в Киеве. Родина у каждого в сердце, там, где он родился, там, где он бегал босиком. Вот это и есть наша Родина. И я постоянно призываю молодежь, чтобы она была патриотами своего города, патриотами своей Родины и ценила и уважала прежде всего вас, победителей Великой Победы. Спасибо. И Лично поздравляю вас со знаменательным праздником, Днем Великой Победы. 9 мая ⁇ особый день. Эта дата в сердце каждого, кто знает цену мира, кто превыше всего ставит честь и свободу Родины. Проходят годы, но память о величии подвига нашего народа навсегда останется в наших сердцах и будет передаваться из поколения в поколение. Мы склоняем голову перед тем, кто в годы Великой Отечественной войны выдержал все испытания и победил в самом жестоком сражении в нашей истории перед памятью тех, кто отдал жизнь за великую победу. Спасибо вам за мужество, отвагу, стойкость, самоотверженность и трудолюбие. От всей души желаю вам крепкого здоровья, неиссякаемой энергии, счастья, любви и заботы родных и близких. Глубоким уважением министр энергетики и угольной промышленности Бойко Ирина Анатольевич. У нас в городе существует благотворительный фонд, который называется крышталево Ширло». Учредителем этого фонда является Юрий Анатольевич Бойко и глава группы советников министра Юлия Яковлевич который тоже много лет был народным депутатом. От имени этого фонда в этом году всем участникам боевых действий будут преподнесены подарки. Юрий Анатольевич поручил вручить их вам, депутатам Песчанского городского совета. Я думаю, что кто-то уже получил, кто-то еще получит. От чистого сердца и ведь если Спасибо. Твое. Давай споем. Эй, забивало. Хороший дом. Ранишный взгляд. Хороших песен есть немало. Без солдат без песни. Где солдат?

Шолась з традиційним фотографуванням фронтовиків на згадку. А після цього міський голова погодився відповісти на запитання журналістів. Практически на кожній зустрічі після її завершення к вам підходять ветерани і общаються з вами. Оні задають вам какие-то вопроси, дають які-то наставлення о чому річ. В основном бытовые проблемы, которые есть у каждого ветерана. То есть одному нужно помочь там приобретение лекарства, другой хочет пройти там курс лечения. Ну, у каждого разные проблемы абсолютно. Но опять таки мы сводим все к тому, что сегодня каждому ветерану нужно внимание. И, конечно же, ветераны подходят и говорят, Сергей Владимирович, да, это правильно, что мы сегодня вместе с вами проводим такие встречи, потому что наша молодежь больше узнает о нас. По крайней мере, мы больше можем пообщаться и рассказать о тех проблемах, о тех невзводах, которые мы пережили в 1941-1945 год. Ну, много проблем, поймите, это не только там связано, только с одним Лисичанским. Да? Я всегда говорю, у нас много социальных проблем, которые накипели за 20-летие независимости Украины. И вот мы в этом году с вами тоже будем праздновать 20-летие независимости Украины. Но опять-таки, что было создано, за какой период? Наверное, все-таки это отчет каждого мэра города, председателя Райдерш администрации вплоть каждого депутата народного, что он лично сделал для наших ветеранов за эти 20 лет. И поверьте, что в городе Лисичанске сегодня очень много мы привлекаем внимание. Благотворительные фонды, которые могут спокойно поучаствовать. Вы сегодня видели благотворительный фонд Юрия Анатольевича Бойка да? и Юлия Яковлевича Йофа. Это тоже внимание к ветеранам. Каждый получит подарок. Через благотворительный фонд регион 21 век тоже каждый ветеран получит подарок. То есть это опять-таки внимание, социальная помощь. Что ли это каша, крупа. Если бы каждый так сегодня относился к таким проблемам, да, вот кажется, их осталось 346 человек. Но ну неужели в городе Лисичанске не найдется просто молодых людей или нас с вами для того, чтобы помочь в решении какой-то бытовой социальной проблемы именно наших ветеранов? Я думаю, найдется. Нагадуємо, головні святкові заходи, присвячені дню перемоги, проходитимуть 9 травня о 9.00 на Привільському плацдармі, о 9.30 біля меморіалу Танк та о 10.30 на меморіальному комплексі Пам'ять ввечері відбудуться масові народні гуляння, які завершаться святковим феєрверком.